Жил-был дурак. Он молился всерьез. Впрочем, как вы и я. Тряпкам, костями, пучку волос. Все это бабой пустой звалось. Но дурак ее звал королевой роз. Впрочем, как вы и я. О, года, что ушли в никуда, что ушли. Головы и рук наших труд. Все съела она, не умевшая знать. А теперь-то мы знаем, не хотевшая знать, ни черта не понявшая путь. Что дурак растранжирил все и не счесть, впрочем, как вы и я, будущность, веру, деньги и честь. Но леди и вдвое могла бы съесть. Но дурак на том дурак и есть, впрочем, как вы и я. О, труды, что ушли, их плоды, что ушли, и мечты, что вновь не вернусь. Все съела она, не хотевшая знать, а теперь-то мы знаем, не умевшая знать, ни черта, не понявшая тут. Когда леди ему отставку дала, впрочем, как вам и мне, видит Бог, она сделала все, что могла. Но дурак не приставил к виску ствола, он жив, хотя жизнь ему не мила. В этот раз не стыд его спас, не стыд, не упреки, которые жгут. Он просто узнал, что не знает она, что не знала она. И что знать, она ни черта не могла.